Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я поиграю в Build Battle. Тему мы пока что выбираем. Поиграю в командный режим, но играю один. Посмотрим, что из этого выйдет. Все решили построить камин. Ну, давайте за камин, может быть. Я играю с профи, вот так я попался. Попалось случайно то, что я играю с профи. Я не знаю, какого фига он стоит на месте. Профи. Зачем он ломает? Что он хочет делать? Я не буду им мешать, он же профи, я новичок. Я последний раз этот режим играл месяц, нет, 6 месяцев назад. Что он хочет делать? Что он хочет делать? Я не буду ему мешать, честно. Я просто не понимаю, что он хочет делать сейчас. Окей. Окей, все, я понял. 4 блока, по-моему, да? Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, 4. И вот так мы строим. Оп. Тин-тин. Тин-тин-тин. Не будем мешать профи сделать камин. Все-таки как-никак он профи был в батле. Я бы заснял одиночный режим, но проблема в том, что не работает. Одиночка почему-то сейчас. Вот реально, просто нет серверов. Не работают. Поэтому я пошел пойти в командный режим. Так. Чин-чин-чин. Ой, по-моему, я переборщил слегка. Нет, не так. Вот так. Тут у нас вот так. Это вот так, да. Вот так. Оп, оп, оп. Вроде как-то вот так. Да, более-менее. Осталась 1 минута. О, круто, да. Круто. Вот так ставлю, оп. Вот так вот. Нет, я тут сломал блок.
так вот, да. Нет, что произошло? Хо-хо! Ай-яй-яй-яй-яй. Ну это точно отлично. Ай. Ой, фу. Плохо, ужасно. Боже мой, что мы сделали? Что мы сделали? Где он один строил? Что он строил? Слэш, давайте-ка, слэш, ми, кто, с кем я строил, кстати, с кем? Ну, что это у нас тут? Ну, блин, ну даже нормально. Ну, такой себе комичек, если честно. Ну, сам кабин, за счет вот этого вот всего, ну, пусть будет нормально. ФФФ такой. Флэш, ми, фрейзи какой-то там. Фрейзи. Ага, нет такого игрока, окей. Ну, блин, это плохо. Даже хуже, чем предыдущие. Фриз. Да куда ты меня Фриз. Мэн. Фризмен. Не понял. МСГ, наверное? Это вообще все плохо. МСГ. Да дай ты мне нормально написать ему в ЛС. МСГ. О, так, ну сам камин, ну он это, ну нормально, я бы сказал, нормально, чисто коробка. Ну, тут понятно, ужасно. Надо написать го еще раз. Го еще раз. Чертов раскладка, го еще раз. О, фу, я даже не знаю, ну пусть будет нормально. Наверное, медвежата. Так, а что у нас тут? А где вход-то, где? Ну, блин, честно, я не вижу в этом кабине, честно, это ужасно. Это похоже на какую-то булку с хлебом. Ну, это хлебница похоже, не на камин. Где? Где? Вот здесь там труба, ее нету. Он мне ответил, нет? Нет, он мне не ответил. Почему за решеткой? Как туда не собрались класть дрова, если у них решетка? Ну, камин, если я поставлю плохо, а так нормально. Ну, в смысле, вот если будет решетка. Это ужасно. Это ужасно. Да, это больше ничего. У меня, кстати, сбоку имя союзника, я не знал. Мы победили. Жесть. Мы победили. Я не знаю. Ну, еще одну игру пойдем и закончим. Я вернусь к вам, когда мы начнем. Так, мы продолжаем игру. Тема у нас замок. И это... Мой союзник вышел. Круто. Мой союзник вышел. Я строю один. Это просто будет лучший замок, наверное, нашей тимы. Потому что мой союзник вышел. Я не знаю, как строить замки на самом деле. Зачем я строю тут нижний слой, я сам не в курсе.
давайте я еще вот так вот. Я честно, как строить замки, я не в курсе. Как они должны выглядеть. Я не знаю, что это такое. Так, нет, стоп. Давайте вот так вот. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так. Тинь. Тинь. Шум. Сюда какой-то флаг поставить. Ну да, пофиг. Такой. Бедрок пусть будет. Чин-чин-чин. Здесь давайте-ка. Типа сторожевые башни. Я не знаю, что я сейчас один буду делать, на самом деле. Это не замок, это реально, это не замок, потому что я не знаю, как строить замки. Я просто строю, что мне первое приходит в голову. Первое, что приходит в голову, я строю. Но это точно не замок. Вот здесь, давайте-ка. Раз, два, три, четыре. И идем сюда. Раз, два, три, четыре. Все, вот тут. Строим, но это не замок, это фигня какая-то, типа пирамидка. Мой тиммейт говнюк, мой тиммейт вышел и чё? Бросил меня, так сказать, на произвол судьбы. Заставляет меня делать какую-то фигню. У меня осталось всего 2 минуты. Я не знаю, что мне делать. И сам я замок не построю за 4 минуты, да? 4 минуты дается или 5? Тут даже башня еще не стоит. Я про нее забыл, у меня 2 минуты осталось. Хватит сюда, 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 сюда. Там еще надо делать. Давай, ставься быстрее. Все, так, вот так вот. Вот так. Ну, это проигрыш, ребята. Это проигрыш. Даже топ не займем. Даже топ. Потому что мой тиммейт вышел. Мой тиммейт реально вышел. Вот ему 9. Нефиг было бы как выходить. Вот здесь по-бырому вот такую башенку построим. У меня осталось 30 секунд, чтобы построить здесь небольшую башенку. Да, вот мне 30 секунд и подошли. И типа мы сейчас вот так вот продлим. И тут сделаем вот так вот. Оп, оп, оп. Вот так вот. Оп, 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 оп. Во. Отлично, пусть будет вот так. Все, прекрасно, мне нравится. Тин, тин, тин. И никто. Все, строил я. Это ужасно, я знаю. Это просто, это ужас, но легендарно надо поставить. Это ужасно, я знаю. Какие оценки? Все ставят ужасно. Но я был один, я ничего не мог сделать. Ну, 2 профи. Что же еще могли построить 2 профи? Ну, это не замок, это стена. Это стена, это не замок, это плохо. Ну ладно, поставим нормально, ну, потому что, наверное, скорее всего, это лучше всех. Ладно, стена, так уж и быть. Это стена, я согласен.
Это, наверное, хуже даже, чем у меня. Поставлю ужасно. Я вижу вход, я вижу стену, я не вижу замка. Где замок? Где замок? Может, кстати, можно было построить замок. Можно было построить замок. Ну вот, здесь уже есть замок хотя бы. Уже замок есть. Ну, вход. Что за вход? Это что за вход? Что за вход такой, милипусики? Ну, это уже есть. Это уже хорошо. Уже пусть будет, ну, нормально поставлю. Нормально, так же быть. Типа, замок есть, я вижу замок. Замок. Замок, красавчик. Я так и знал, то, что построить замок. Поставлю. Блин, ну я поставлю нормально. Ну, не закончен замок, но нормально, сойдет. Вот это хорошо. Детализация, наши блоки же выбирают. Тут симметрично все сделано. Тут, блин, вот задняя стенка, она вот такая ровненькая. Ну, блин, вот только поэтому нормально. Вот если задняя стенка тоже была бы 3D, поставил бы хорошо. Ну, так нормально. Идем дальше. Это у нас чего? Это у нас... Это ужасно. Ну, это плохо. Стена есть, замка нет. Это ужасно. Идем дальше. 3, 2, 1, давай. Быстрее. Это у нас... Чё? Это чё? Почему оно летает? Здесь даже что-то есть внутри. Это... это замок. Ну, это плохо. Я не вижу здесь ни замка, ни замка. Ну, я даже не увидел, то, что это замок. Деревянный ручку где увидели? О, вот это что-то лучше сделано. Вот это я поставлю хорошо. Это единственный замок, который реально замок. Вот это хорошо. Вот это реально замок. Скорее всего, последний был, да? Нет, не последний. Ну, это тоже, кстати, замок. Ну, по сравнению с предыдущим, это нормально. Ну, плюс он такой какой-то недостроенный, но тут был реально лучше. Он был реально лучше. Идем дальше. Ну, тут крыша недостроена. Вот так замок прикольно. Вот достроил бы крышу. Поставил бы хорошо, так нормально. А так нормально. Я вижу стену, замка я не вижу. Замка я не вижу. Это плохо. Стена есть, замка нет. Ну ладно, вот так себе разлито. Ух, это ужасно. Еще бы знать, что написано на этой табличке. Это круто. Нуля, ну это круто, да, это круто. Это ужасно. Это ужас. Вот. Это, наверное, самая лучшая постройка. Поставь ель. Этой постройки отличную. Это реально самая лучшая постройка, которую я пока что видел. Это отлично. Даже забор прикольно сделан. Обычный ящик. О, я получил обычный ящик. У меня 25 очков. Я не занял никакого места. Это печалька. Пойдемте-ка откроем ящик. Вон кейс. Может выпасть магический удар или цветные пузырьки. Давайте открыть кейс. Ой, как много открывается. Ой-ой-ой. Аж слагает. О, я получил эффект магический удар из ящика. 1 звезда. Ну все, в принципе. 13 игр, 7 побед. Еще у меня есть еще один ящик. Между прочим, давайте еще один откроем и на этом закончим. Не понял? Ящиков один, у вас нет кейсов. Печалька, ладно, стата, так уж и быть, отличная стата. Ладно, всем пока. Подписывайтесь на мой канал, если хотите еще видео по билд батлу.
Я жду вашей активности под этим роликом. Увидимся в следующих роликах.